Счастье, растет. Чемпион Украины. За флаг, пожалуйста, шагом За мужество, что они собрали деньги и решили сюда приехать. Я желаю всем победить. И вот стартовал первый предварительный заезд. время победителя 51 секунда. Иван и Гнедин Николай ведут борьбу также. Тем, что по первой воде точено Сергей. третья, четвертая и, шестые годы. Это родилось четыре года назад. Мы первый Кубок Черного моря провели на Грибном канале в Авидеопольском районе. А уже три года проводим соревнования на этом прекрасном озере. Сюда приезжают люди со всего бывшего Советского Союза, встречаются друзья. Этот формат именно задуман для того, чтобы люди могли встретиться, пообщаться, это потому участники, что участники спортсменов назовида, бывших достатурно. не бывает. Они все хотят участвовать, все хотят продолжать свою активную физическую деятельность, и они с удовольствием это делают. Поверьте, проезжают с и удовольствием. Поверили, борьбу ведут по первой, Им второй. просто нужно сказать, Ихиприоты. что будет соревнование, и они да, с удовольствием да. приедут третий год мы уже проводим эти соревнования в Южном. Мне нравится, что и достаточно большое количество участников приехало. Представительство тоже серьезное. С России много, с Молдовы, с Беларуси, с Украины. Поэтому мы рады, что люди занимаются спортом. И Такие возрастные категории, как 65-69, заезде было 8 спортсменов, это очень здорово. Люди живут этим, они, они работают, но они еще для себя занимаются спортом. И вы видите, какой они прекрасной спортивной форме. Это Очередной раз доказывает и показывает, что надо заниматься спортом. И спорт сделает, сделает жизнь нормальной, здоровой, красивой. То есть люди полноценные. Поэтому это хорошая реклама для молодежи. И сегодня, кроме того, что взрослые, достаточно много детей наших присутствует и смотрит эти соревнования. Вы знаете, они занимаются народ, да. и сами народ, любят. Они покупают лодки, сами приезжают, то есть эти люди э, просто фанаты этого вида спорта. Поэтому, конечно, честь и хвала хвалаем, что они это делают. Мы, мы как бы здесь только в процессе организации, самих соревнований. Мы стараемся, чтобы было хорошо, чтобы было для людей все сделано. Мы приехали с ПМР. Это город Бендеры, хотя я представляю, город Днестрос, Молдавская Агрессия. 55 лет выступаю в Камое. Сейчас выступал в каноэ одиночки, и, к сожалению, четвертое место занял. Волна, в немой ветер, чуть тяжеловато и, мало тренировался, видать, поэтому. Но все впереди. Я тут третий раз, но в каноэ одиночки первый раз выступает. В Драгоботе выступал, а сейчас в каноэ одиночки. Вспомнил молодость. Я считаю, что это мероприятие очень правильное, оно нужное. Все-таки мы все когда-то занимались спортом, сейчас мы тут встречаемся, и не суть важна победа, а именно встречи, друзья, вспоминаем, ну и, наверное, здоровый образ жизни, наверное, это самое главное. В душе це все одно осталось, і кожен из нас, может, ми где-то вукаємо, але все одно кожен хоче каких і добитися результатів, як це було и в молодості. Ну а потім, так как ми друг друга много лет не кто хтось в Росії живе, кто-то в Білорусі, Україна, Молдавія, ми зустрічаємося, це дуже приятно, Що ми не забуваємо свои традиции. Сьогодні я президент Федерації Веслования Львівщини. І як ветеран також приймаю участь в цих змаганнях і з радістю відгукнувся на запрошення Сергія Чернишова і Олександра Євченка приїхати сюди. Супер. Дуже дякую їм, що вони мене запросили. Удасть фантастич, як кажуть нас на Західній Україні. Просто чудові. Дійсно, атмосфера класна, база класна, люди класні, змагання. Супер, я, я дуже вражений. Дуже задоволений, що є такі хлопці-організатори, які влаштовують нам таке свято. Просто фантастика. Шоу це є зустріч. Друзів давно не бачились. Ми колись змагалися на водних доріжках. Тепер раз в рік маємо можливість зустрітися тут. Є росіяни, є з Молдавії хлопці, українці всі просто чудово. Є можливість для спілкування, хоча б раз в рік побачитись, запитати, як справи, як. Супер в нас висловальники, Я думаю, що в будь-якого спортсмена є такі відчуття. Е, принцип змагань. Знаєте, все рівно треба довести, що я сильніший на сьогоднішній час, чи хтось сильніший. Все рівно є спортивна жилка завжди існує. Ми все одно як ми виступимо, тому що ветерани, треба іноді заглядати паспорт, білі своє здоров'я. Але ми приїжджаємо, щоб зустрітися Пообщатися. Мы не виделись уже по 30 лет. Вот. Это самое главное. Нас всех объединяет именно лодочки, вода. Это встреча, где мы можем пообщаться. Вообще, конечно, да. большая конкуренция. Они, вот именно возраст 45-55, у них они орлы борются, <с territory> <с Done> стараются. Вот, кто Еще кого, действующим спортсменам да, дадут. дают форум. Вот. А так, в принципе, чтобы встречаться, получают удовольствие от встречи. От, от им именно семьями, от общения, да, да. С семьями, с детьми Дothing. приезжают заодно. День получают удовольствие, денечек два здесь много друзей, со мной в сборной союза были. Здесь тренеры работают, и я же сама, в принципе, отсюда, с Украины поэтому знаю, что здесь есть знакомых лиц очень много. Для нас это не сложно, потому что мы люди же выносливые. Гребцы это самые выносливые люди. И для нас расстояние 2000-3000 это не километр. Мы можем любое время где-нибудь остановиться, покататься, покушать. У нас же все с собой. Стараемся вызванивать, встречаться именно на какие-то моменты. Ну, там, где нас принимают. Потому что иногда приезжаешь, ветеранов как-то не очень ждут. Вот. Ну, именно на иностранцев. Говорят, вот паспорт другой. Бывают такие редко, бывают моменты. А так в принципе, куда возможно, где стараемся больше, выезжать, где больше это, сам участников, участников. Куда выезжают. Но это генетика, мне кажется. <говорит> это все генетически. Я считаю, что грибец, я в принципе работаю тренером. И ребенок приходит, я уже вижу на первой тренировке. Он гребец или не гребец. Я всех люблю. Даже те, которые не спортсмены. Я их держу. Они хотят, ну, выступают, но понимая, что из них один может стать спортсменом. Потому что все-таки генарский. Хорошим спортсменом. Неплохим, можно Неплох. сказать. Хорошим это вообще просто как лотерея. Найти хорошего спортсмена, это в наше время, чем дальше, тем сложнее. Дети меняют компьютер э на тренировке. Мы болеем очень. Потому что э, наши друзья, вот Россия, Украина, Молдова, ближние зарубежья, мы все все равно как одна команда. Сборная союз. Да, мы за да. всех болеем. Кто бы ни. Казахстан даже вот как-то. Все свои родные. Не объединяют, не, никак не да. разъединяют нас границы, а наоборот объединяют. Но они же друзья все равно.